Вот такие гости у нас тут ходят. Боятся. К ним подойти-то нельзя. Иногда на огород заходят. Установила компьютер. Сейчас попробую сделать первое видео. Так, мышку забыла подключить. Где она тут? Вот. Старенький компьютер. Но пока еще более-менее работает. Вот он, сбор от кашля грудной. Состав: мать и мачеха, липа, акация, исоп, алтей, коровяк, лист малины, душица и чабрец. Вот. И дополнительно у меня еще сосновый пот. Очень хорошо помогает от кашля. Изумительно. Да, я ведь не сказала, что химические лекарства я не принимаю уже много лет. Стараюсь, лечусь только лишь натуральными средствами. Вот. И от кашля самое лучшее это именно вот эти сосновые почки. Ну, для меня так получилось. Возможно, вот этот грудной сбор тоже будет хорош. Пробую его пить только сегодня. Посмотрю. Вот так вот он выглядит изнутри. Просто прекрасные. У нас в Майкопе травники продают удивительные сборы трав. Разные-разные. От разных заболеваний. Или просто как чай наслаждаться вечером, утром. Молодцы. Нам очень нравится. Мы постоянно покупаем у них. Но в данный момент нам нужно лечиться, поэтому купили вот сбор от кашля. Сейчас заварю. И столовую ложку почек. Пока мы дома отсиживались, болеючи, уже все отцвело. Такие уже завязались здесь на дереве. Зелененькие. Вот на середине нашего участка. Земли, конечно, очень много. Это мы вышли за огород. Танюш. Танюш. Смотрите, сколько здесь черемши. Просто усыпано.
Вот я собираю только стволики, листья я обрезаю. Сейчас покажу снова. Нахожу кустик и глубоко ножом срезаю. Вытаскиваю и обрезаю листья. А стволики будем варить. Это очень вкусно. Поздновато, конечно, но все равно очень вкусненько будет. Листья выбрасываю, потому что с ними не так вкусно. Кто-то на меня сел. Так, здорово. Очень-очень благодарю ЧМШ за то, что ты у нас тут растешь. Надо брать на 16 и просто идет все время. Идем по тропинке к речке. Вокруг черемша. Это уже цветет кто-то. Черемша, по-моему. Нет, Нет? другое растение. Аленький цветочек. Так, смотри, идем да. к речке. На дереве столько красиво. Вокруг черемша. Там вообще огромные просторы. Черемши ешь не хочу, как говорится. Вау. Я думала, а вдруг она тут выродилась вся. Но, к счастью, нет. Ее тут много-много. Так, а это кто цветет? Это какое-то другое растение цветет. Красота. А еще тут много змей водится. Надеемся, что они еще спят. Ну или нас слышат и убегают. В общем-то, так всегда и ходим. С опасением. А вдруг змея где-то? О, вон она, наша речка, виднеется. Красота. Ух ты, какая она полноводная стала. Вау, Саш, ты удивишься сейчас. Цветочки. Вот это да. Где наши Летом водопады? будем купаться тут. Как здорово. Совсем другая река. И каждый год она здесь меняется. Кто там? Ракушка. Перламутр. Черемши насобирали почти полное ведерко. Смотри. Мгм. Красота. Как здорово! Я уже вижу, как мы здесь купаемся. Холодненькая, а? Раньше можно было пройти, пороги посмотреть. Мгм. Сейчас уже ничего не видно.
Раньше мы могли перейти на тот берег Да. спокойно, Ну, пешком. может, просто весна, снег тает в горах. Возможно, да, летом все поменяется. Ну-ка. Ну, еще какая-то ракушка здесь. Конечно, находим здесь интересно. Иногда. Кстати, те камни, которые, возможно, кто-то видел в моих видео, мы как раз здесь нашли. И с большим риском провели через Турцию, из которой нельзя Ага. камни вывозить. Да, Тюремный срок. Попробуем, докажи, что это не взял. ну да. Ты видела, какая чистая вон? Мы первый раз сюда вышли, и такое ощущение, что прям выздоравливаем. Все-таки природа лечит, это точно. А тут, смотри, кто-то выкладывал Да. чего-то. Рыбаки здесь иногда ходят. Пойдем, говорит, на остров. Я говорю, не, я не пойду. Рискованно. Ага. Намочиться очень быстро можно. Собираем воды. Угу. В общем, Ну, там здорово, там такие пороги. Если зазумить, зазумительно будет. Если зазумить. у меня очень сильно снизился гемоглобин. И сейчас я чувствую, что как будто у меня все в порядке. Однажды со мной такое уже происходило. Я вышла из больницы с пониженным гемоглобином. Почему я ушла? Потому что они за 2 дня не дали мне ни одного средства, которое бы повысило гемоглобин. Поэтому я решила уйти из больницы. Это было в Германии. Вышла, встала и стою. Думаю, если я сейчас шаг сделаю, я упаду. Настолько был низкий гемоглобин. До дома я добиралась где-то 4 часа. Пешком, на поезде, на автобусе. И к дому я уже шла быстрым шагом. То есть, что я хочу сказать? Свежий воздух повышает гемоглобин очень хорошо. И я это сейчас чувствую, поэтому нужно все-таки каждый день гулять до речки, черемшу собирать. И таким образом я себя подниму. А то сижу дома возле печи, греюсь и медленно выздоравливаю. А тут природа просто чудеса творит со мной. Здорово. Так. Дюны. Пески. Красота, да? Очень здорово. Немножко песочка еще у нас осталось здесь. Был огромный большой берег. Осталось совсем чуть-чуть. Ну вот здесь как раз очень здорово будет загорать на песочке, да? Ну да. Стоим. Смотрим. Ты моя обувь помыл или она сама как-то помылась? Ну, я намочился как-то. Не твою, мою. Нет, я тоже. Не мыл? Сама помылась, Ну, пока шли.
плохо видно. Вот она, черемша, варится. Да, вечером. Вот сейчас получше фокус. Сейчас мы ее заправим подсолнечным маслом, нерафинированным, с запахом. И желательно соленые помидоры, но у нас их нет, поэтому положим свежие. Получится вкусно, невероятно.